После беседы с руководителем данного полицейского участка в городе Черноморске определено им лицо, которое будет ответственное за проведение всех, всех в рамках возбужденного уголовного дела. Здравствуйте, я Андрей Ковадин Петрович. Начал голодовку полиции озвучил свои просьбы и требования. Прошу пригласить для общения и разъяснения ситуации, которая сложилась с поисками моего сына, с бездействием полиции, начальника отделения полиции города Черноморск, представителя районной полиции, представителя областной полиции. Я нахожусь возле отделения полиции и буду ждать столько, сколько нужно. Скажіть, будь ласка, яка головна вимога? Що вони вас не визнають потерпілим по справі? Головна вимога, щоб поліція почала розшуки мого сина, які до сих пір практично не ведуться поліцією, чисто виконується чисто формальності. Слідчі з нами на спілкування йде неохоче, на суші дитину хто не шукає. І я не розумію взагалі, що відбувається з пошуками мого сина. Ну кримінальне провадження є. Так, Так, це єдине, що зареєстрували в ЄДРР, ЄРДР – Це кримінальне провадження. По факту зникнення мого сина. Скажіть, будь ласка, а вас визнали потерпілим по справі? Ні, не визнали. Зараз дружина з адвокатом пішла до слідчого. Надію, що зараз це буде зроблено. Це пройшов майже місяць і тільки зараз це буде так. Свій. Так, пройшов майже місяць. Я вам більше скажу, витяг з РДР. Я е, отримав е, тока по своїй настойчивості. Мені далі в дежурній частині. Мені його не, не видавали. В течение суток мне должны были выдать этот вытяг. Я его, можно сказать, вырвал на восьмой или на девятый день происше... происшедшего. Ну, и не то не в дежурной э... части. А вы спілкувалися с керівництвом отдела полиции? Нет, я не спілкувався до сих пор с керівництвом полиции. Я спілкувався с личем, который мне просто говорил, что он очень занят, у него то суды, то дежурство что руководство, что им он делает то, что им, ну, ему говорит руководство. Вот и все. Скажите, пожалуйста, а если полиция сейчас все-таки проявит какие-то действия, ну, вызнают вашу семью потерпилую покажут, какие кроки они сделали, ведь когда вы станете потерпелым, вы сможете ознакомиться с материалами справы. Может, вы побачите, может, они что-то сделают. Может, тогда ну вот, будет... Вот когда это произойдет, я, вообще, я увижу, что они делали, что они не делали, э, какие шаги они предприняли по проверке э, работы спасателей на пляже, по поискам моего сына в первую очередь. Вот тогда уже, будь, наверное, я буду делать какие-то выводы. Пока у нас информация отсутствует абсолютно ну, полностью. Нет, никакой информации вообще единственная информация, это то, что мы видим, что работают водолазы ДСНС. Спасибо им большое, группа водолазов, которые... С это единственное, с кем у нас есть контакт, скажем так. Так, да, чекаем на спілкування, в первую чергу, с моей дружиной, чтобы получить информацию, что там сейчас произошло с лечим и адвокатом, и чекаем на... Спілкування с начальником Виделку и представниками районной и областной полиции. На данный момент проведены определенные следственные действия. В данном случае мать Игоря Вадимовича, пропавшего, признана потерпевшей по данному криминальному производству, произведен допрос. В данном случае Елены, Елены Леонидовны и Вадима Петровича были даны первичные показания, сориентированные правоохранительные органы на тех лиц, которые были непосредственными очевидцами события. Нам обещают правоохранительные органы, что с этого момента будут ускорены все оперативно разыскные мероприятия и иные следственные действия, которые, которые дадут возможность установить местонахождение пропавшего на данный момент без вести Игоря Вадимовича. Также на данный момент будут отобраны биологические образцы для проведения генномолекулярной экспертизы, то есть по-другому она генетическая. После беседы с руководителем данного полицейского участка в городе Черноморске определено им лицо, которое будет ответственное за проведение всех, всех в рамках возбужденного уголовного дела. После того, как будет проведена генномолекулярная экспертиза, будут разосланы образцы ДНК, в том числе, как обещают правоохранители и след... непосредственно лицо, которое курирует э, дело, которое сейчас якобы взял на личный контроль начальника отдела полиции, будут разосланы по всем соответствующим инстанциям, по Украине, а впоследствии близлежащие страны, в данном случае Румынию, Болгарию. На самом деле, э, до вчерашнего дня, Ми полагали, що тут злочинна бездіяльність правоохоронних органів, але час покаже, чи це дійсно так, чи дійсно те, що було обіцяно, буде виконуватися з боку правоохоронних органів. Поспілкувалися з начальником поліції Чорноморська. Надіюся, що всі непорозуміння і не да, усунуті. Объединялась э, телефоном и, э, с э, замначальника следствия, с начальником полиции, э, дог, до, договорились действовать во, взаим, во взаимодействии в поисках сына, э, обещано нам всяческое содействие и максимальное ускорение данного процесса по поискам сына мы хотим поблагодарить всех наших друзей Короче, да, всех друзей всех кто знакомых, нас поддерживает на расстоянии неравнодушных всех неравнодушных людей за помощь за поддержку в данной сложной для нас ситуации спасибо всем спасибо